Был обычный осенний вечер. За окном моросил дождь, капли лениво стекали по стеклу, оставляя узоры, похожие на трещины. Я сидела в кресле с книгой в руках, укрывшись пледом, и пила теплый чай с медом. Дом был тих, только старые часы на стене отсчитывали время тяжелыми ударами маятника. Вдруг стук в дверь. Глухой, нерешительный, не такой, как у курьера или соседа. Я сразу насторожилась. Мы жили на окраине деревни, и в такую погоду никто просто так не заходил. Особенно вечером. Стук повторился, уже громче. Я встала, закуталась потуже и подошла к двери. «Кто там?» – спросила я, но в ответ была тишина. Я приоткрыла дверь, и тут ветер ворвался в дом, задул свечу на подоконнике, а на пороге стояла девочка. Лет 10, вся промокшая до нитки, с огромными глазами и темными кругами под ними. Она дрожала. «Помогите!» – прошептала она. Я, не задумываясь, впустила ее в дом. Откуда она взялась? Кто ее родители? Почему одна в такую погоду? Я закутала девочку в плед, дала ей чай, но она почти не говорила. Только сидела и смотрела в одну точку. На мои вопросы не отвечала. Ни имени, ни адреса. Только одно: он идет. «Кто идет?» – спросила я. «Поздно уже», – тихо ответила она, и в ее голосе прозвучало что-то пугающее. В этот момент погас свет. В доме стало темно, только огонь в камине продолжал трепетать. Я взяла фонарик, пошла к щитку. Но все было в порядке, автоматы не выбивало. Электричество будто просто исчезло. Вернувшись в гостиную, я вдруг заметила, что девочки нет. Плед брошен на полу, дверь приоткрыта. Я бросилась наружу, звала ее, но ее нигде не было. Только лужи, дождь и глухая тишина. Вернувшись в дом, я решила позвонить в полицию. Телефон не работал, ни мобильный, ни стационарный. Сигнал пропал, и в тот момент я услышала третий стук. На этот раз в окно. Я замерла, подошла медленно и увидела лицо. Мужчина, бледный, с пустыми глазами. Он смотрел прямо на меня. Ни эмоций, ни злобы, просто холодный, мертвый взгляд. Я инстинктивно отступила назад. В это же мгновение дверь открылась сама собой. Без звука. Я бросилась к ней, чтобы закрыть, но на пороге уже никого не было. Только отпечатки мокрых ног, ведущие внутрь. Я схватила нож на кухне, пошла проверять комнаты. Ничего, никого, но ощущение чужого присутствия не покидало меня. Будто кто-то дышит мне в затылок. Я поднялась на второй этаж и замерла. На стене в коридоре появилась надпись. Ее не было раньше, точно не было. Ты открыла. Теперь уже поздно. Я закричала, спустилась вниз, и тут увидела девочку снова. Она стояла у камина, но теперь ее лицо было другим. Нечеловеческим. Взгляд, как у того мужчины. Она посмотрела на меня и сказала: «Ты впустила его, он был за мной, а теперь за тобой». В этот момент в зеркале на стене что-то двинулось. Я обернулась, никого, но в отражении я видела фигуру. Черную, высокую, с руками до пола. Оно двигалось, все ближе. Я не помню, как выбежала из дома. Просто очнулась уже на дороге, вся в грязи и под дождем. Свет фонаря над трассой показался мне спасением. Соседи нашли меня утром, вся деревня обыскивала мой дом. Но девочки не было, ни следов, ни отпечатков, ничего. Только выцарапанная надпись на стене и открытая дверь. Когда я рассказала им, никто не поверил. Списали на стресс, переутомление. А дом сожгли. Он стал страшным местом для всех. Но я знаю,